Що не порушувати правила прес-конференції? Ми бачимо, що Тетяна Чорнові успішно повернулася в залу. Я пропоную надати можливість президенту відповісти на запитання і продовжити нашу прес-конференцію. ми стали заступником такі Шановные друзья, давайте проясним задаваемые запитания. Я, уважаемые коллеги, друзья, я отвечу на этот вопрос Татьяне. Вот. она, ну, уже мне его задала. Я очень коротко отвечу. Во-первых вы этот вопрос задайте президенту Кучме, который на меня подписывал указ. Это первое. Он ответит, почему он взял меня на работу в областную государственную администрацию. Леонид Данилович Кучма. Слава Богу, он живой, дай Бог ему здоровья. Втор, да, втор, второй, второй вопрос. <п réc��> Значит, Я шел тогда на работу в команду президента Кучмы. Вы же знаете, что все администрации назначаются. Ну, а если так сделать большое такое уточнение, меня на работу пригласил Сергей Поляков, который, который был назначен губернатором, и он приехал ко мне, а я работал генеральным директором. И в буквальном смысле слова меня говорил, помоги, пожалуйста, мне, ситуация в области очень тяжелая, сложная, заместителем по промышленности и транспорту. И я э, после собеседования в администрации президента Украины, э, после того, как у нас произошел там разговор я пошел работать потом через месяц мне э, предложили или через два предложили полтора по моему первым заместителем губернатора вот и все и вся история здесь никаких секретов нет в области об этом все знают.